В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Новая партия вакцины против коронавирусной инфекции поступила в Якутию. Заместитель председателя правительства Сергей Местников подвел итоги за прошлый год в ходе ежегодного отчета в прямом эфире. Искусство кино. В московском метро запустили ролик о якутском кинематографе. Очередная партия вакцины ГАМ-ковид-ВАК поступила в Якутию. В данное время на складах Сахафармации идет маркировка препарата. Всего 15 120 доз. На сегодняшний день первый этап вакцинации в республике прошли 26 507 человек. Оба этапа 6 163 человека. Тем временем за последние сутки в Якутии выявили 72 случая COVID-19. В Якутске зарегистрировано 28 случаев, в Мирнинском районе 11, Тампонском 9, в Аймяконском и Усть-Майском районах зафиксировано по 5 случаев. В Алданском и Нерюнгринском районах по 4, в Среднеколымском 3. По одному случаю выявлено в Вилюйском, Мегино-Кангаласском и Момском районах. Якутия вошла в топ-5 регионов России, успешно перешедших на дистанционное образование. Об этом сообщил заместитель председателя правительства Сергей Местников в ходе ежегодного отчета. Весной прошлого года из-за пандемии система образования испытала серьезный удар. Однако наши учителя и педагоги сумели успешно организовать непрерывный процесс обучения в дистанционной форме, подчеркнул он. По словам Сергея Местникова, несмотря на все сложности минувшего года, качество образования в Якутии повышается. Так, в 2020 году 33 выпускника школ республики получили 100 баллов по результатам ЕГЭ. С друзьями на улице. Весной прошлого года, как мы знаем, все школы, в которых обучается 149 тысяч детей, одномоментно перешли на совершенно иной формат работы, на совершенно иной формат обучения, на дистанционную форму с использованием различных информационных технологий и так далее. И нужно отметить, что наши учителя и педагоги и сумели в кратчайшие сроки переформатировать всю систему образования и организовать непрерывный образовательный процесс. В продолжении темы зампред правительства Сергей Местников также сообщил о том, что в республике планируют построить 10 школ в этом году. Помимо этого будут введены 16 детских садов. Продолжится и работа по развитию системы среднего профессионального образования. Так начнется реализация проекта единого кампуса для среднеспециальных учебных заведений в микрорайоне Кангаласы. Помимо этого правительство региона продолжает активно уделять внимание вопросу подготовки кадров для сферы образования. Для педагогов активно проводятся различные семинары и курсы повышения квалификации. У нас есть крупные проекты в этом направлении, которые начнут, скажем так, уже с этого года реализовываться. Это строительство объектов образования в рамках проекта СВЭП-РФ, банковская организация, которая будет инвестировать в республику на строительство школ. Подобраны уже объекты образования, и они будут начинаться с этого года при поддержке Минпросвещения России строиться. За 1,5 часа прямого эфира с отчета заместителя председателя правительства региона Сергея Местникова поступило 105 телефонных звонков, которые содержали 132 вопроса от якутян из всех уголков республики. Не все вопросы прозвучали во время эфира, но на все обращения будут высланы письменные или электронные ответы в течение месяца. К другим темам. Компания «Эльга-Уголь» планирует в этом году добыть 18 миллионов тонн угля в Якутии. За прошлый год предприятие добыло 7 миллионов тонн. При годовом плане более 6,5 миллионов тонн компания перевыполнила его на 3% и увеличила выручку от основной деятельности. Предприятие планирует наращивать производственные объемы. К 2023 году планируется увеличить добычу до 45 миллионов тонн. Инвестиции в проект составят 130 миллиардов рублей. Помимо этого, средства будут направлены на строительство горно-обогатительных комбинатов, расширение пропускной способности собственного железнодорожного пути до 30 миллионов тонн. Кроме того, к 2025 году компания намерена построить на территории комплекса вахтовый поселок с численностью до 25 тысяч человек. Для создания необходимой инфраструктуры планируется строительство аэропортового комплекса.
А компания «Алмаздортранс» переобувает автопарк в новую резину. На предприятии отказались от линейки привычных производителей. Провели анализ, теперь шины для автобаз закупают по новому показателю. Качество измеряют в рублях на километр. Олеся Васева продолжит. На территории Ленской автобазы затишье, типичное для зимы. Уже третий месяц транспорт на зимниках. По возвращению обязательное техобслуживание. Отправиться в ремонт после долгого рейса по зимникам для транзитного транспорта – нормальное явление. Техника мороза не выдерживает, больное место – колеса. С 2019 года в «Алмаздортрансе» искали лучшие шины для своего автопарка. О том, что качество колес бывает разное и что шины – это расходный материал, знают здесь, в шиномонтажном цехе. Резиноматериал хоть и надежный, но не вечный, имеет свой срок службы. Колеса доставляют в шиномонтаж каждый день. То перебывает, то ремонтирует. Так что без работы не сидим. Зимой в основном из-за мороза не выдерживает, лопается. Ну а летом металлолом, камни по трассе. И вот наглядный пример. Машина ходила в рейс в 50-градусный мороз. Резина просто потрескалась. Так что покупка шин – постоянная статья расходов в автобазах. Кому, как не специалистам «Алмаздортранса», это знать. До 2019 года здесь использовали шины сразу нескольких производителей. Разной ценовой категории, разной ходимости. На предприятии начали искать единственный лучший вариант. Собрали статистику по выходу из строя, по причинам выхода из строя, по стоимости этой шины и по ряду критериев на разных транспортных средствах, на прицепной технике, на большегрузной прицепной технике, на самих транспортных средствах. И вывели как раз вот этот критерий рубль на километр. Показатель – соотношение цены и качества резины. По этому критерию «Алмаздортрансу» подошли два вида шин. Одни оптимально показали себя на самих тягачах, другие – на прицепах. Сейчас на предприятии запустили процесс выравнивания. Докатывают старые шины, параллельно закупают новые. Сколько потребуется времени, чтобы переобуть весь парк, пока неизвестно. А получилось ли сэкономить, посчитают в конце года. Олеся Васева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Одну из вершин в Якутии назовут в честь столетия образования Якутской автономной социалистической республики. Нюрнбергские альпинисты, работники компании «Якут-Уголь» Роман Щегельняк и Игорь Ледов намерены в ходе цикла юбилейного восхождения подняться на пока безымянную вершину, чтобы на туристической карте региона появилась новая. Проект объединяет в себе историческое прошлое, вписывает республику в мировую историю восхождений и создает новый современный бренд, позволяющий привлекать внимание людей к Якутии. В московском метро запустили ролик о якутском кинематографе. Он посвящен выпуску специального номера журнала «Искусство кино», который полностью состоит из материалов о фильмах и режиссерах из нашей республики. Каждый пассажир столичной подземки сможет узнать о том, как зарождалась индустрия кинематографа в Якутии, какие картины пользуются большим успехом и каких международных и российских побед уже добились картины, снятые на языке народа саха. Мы сделали множество проектов, связанных с якутским кино. Один из самых крупных и важных для нас, конечно, специальный номер, посвященный якутскому кинематографу, который выйдет уже в середине февраля, и можно будет его купить на нашем сайте с доставкой онлайн, в том числе и в Якутию. Этот номер посвящен якутскому кино мыслями не только ведущих российских кинокритиков, но также профессионалов из Якутии. И вместе они составили такой альманах, путешествующий в историю якутского кино, в его становление и в нынешнее состояние. А сегодня, в День всех влюбленных, Национальный художественный музей Якутска подготовил для горожан праздничную программу. В ней выступят студенты музыкального колледжа имени Марка Жиркова «Сонеты о любви». А также в преддверии праздника открылась выставка «История любви». В экспозиции представлены скульптура, графические листы, предметы декоративно-прикладного искусства отечественных и якутских художников. Вот каждый автор, каждый художник, он вкладывает свое мироощущение, свое понятие к такому чувству любви. Да? Хочу еще обратить внимание на очень интересную работу Сарданы Ивановой. Это компьютерная графика, такое, знаете, рисуночное письмо
юкагиров. В основном такие письма писали женщины на бересте. Они вырезали такое послание любовное мужчине. Я хочу пожелать всем, чтобы каждого коснулись эти красивые пальцы любви. В Аргентине родились детеныши у необычной пары ягуаров. Их отец ни дня не жил в неволе, а мать всю жизнь провела в клетке, рассказывает Артем Сторонов. Двое детенышей ягуара появились на свет 30 января в национальном парке Эль-Импенетрабле на севере Аргентины. И, по словам зоозащитников, это весьма необычные малыши. Нам удалось свести дикого самца, который ни дня не провел в клетке, с самкой, которая всю жизнь жила в неволе. Такого раньше никто не делал. По крайней мере, все наши поиски результатов не принесли. Молодого самца по кличке Карамта, что в переводе с местного диалекта означает «неразрушимый» или «непобедимый», заметили на территории парка в 2019 году. Его нашли по отпечатку лапы в мягкой земле возле реки. Таня же прибыла сюда из зоопарка, после чего поселилась в просторном вольере. В течение 9 месяцев пара привыкала друг к другу, общаясь через сетку. И, наконец, осенью 2020-го зоологи впустили Карамту внутрь. До последнего момента специалисты не знали, насколько успешной была их встреча. Однако теперь, после рождения малышей, они уверены, это символ начала восстановления популяции ягуаров в регионе. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Оставайтесь с нами. Еще больше информации на наших официальных сайтах jak24.ru и nvk-online.ru. Берегите себя и не забывайте носить маски.